сборника стихов «Адалин трава». В преддверии 8 марта ее стихотворение называется «Начало всех начал». Земля и женщина, они – начало всех начал, и памяти причал, и верности огни. Земля и женщина – слова, которым сотни лет, и доброты в них свет, и небо синева. Земля и женщина порой им жжет глаза беда, тогда на них звезда глядит с небес сестрой. Весной женщина идет, легка и молода, и во весь свет всегда вокруг земля цветет.